Платформа Псырцха – визитная карточка нового Афона. Построенная в 1944 году, платформа изначально называлась «Дача». Затем ее переименовали в Агараки, а в 1967 году она стала именоваться Псырцха. Архитектура павильона отличается хорошей прорисовкой и удачными формами, которые органично вписываются в окружающую среду. И главная задача при реставрации этого объекта – не растерять приобретенный с годами шарм. Солнечные лучи, просачиваясь сквозь колонны, особенно в вечернее и утреннее время, создают здесь волшебную атмосферу, которая без того окутывает все вокруг. Незамысловатые узоры на белястрах и лепнина на потолке вкупе с цветами и оттенками придают тот самый особый шарм, присущий объекту исторического статуса. Но дело в том, что павильон долгие годы оставался без ухода. Крыша стала протекать, выбитые в ходе боевых действий стекла никто не восстановил, а на колоннах и стенах посетители, оставляя надписи, довели здание до неприглядного состояния. Одним словом, любимое и туристами, и местными живописное местечко вроде бы принадлежало всем и одновременно никому, оставаясь беспризорным. Илана Джопуа и Лаша Ларткоми окутали это место своей любовью и заботой. 4-й месяц идут ремонтно-реставрационные работы. Они обычные предприниматели, в особенностях архитектуры и реставрации не сильны, но в своей цели и задачах едины и убеждены, что старину сохранять необходимо. Мы вся та группа людей, которая видит эту красоту, и нас интересует больше всего это вечность. Деньги деньгами, их можно всегда заработать, их можно потерять, это не важно. Тут это все делается не ради денег, а просто это удовольствие. Удовольствие иметь возможность прикоснуться к этому. И это такое трепетное отношение, и для этого, честно говоря, ничего не жалко. Это не нам принадлежит, это мы тут временно, это принадлежит поколению, это принадлежит детям. То есть до нас оно же стояло с 1947 года. Вы представляете, этот архитектор с каким трепетом это делал. Сколько людей здесь прошло, сколько жизней, сколько влюбленных здесь было, сколько людей, которые обсуждали свои проблемы, и оно еще должно стоять. Оно должно служить. Озадачена команда специалистов разных профилей, ведь работы много. Несмотря на то, что на данном этапе выполнено не более 20% работ, уже потрачено до 10 миллионов рублей. И почти 5 из них ушли на оплату труда реставратора. Скрупулезно и ответственно Илана и Лаша идут к своей цели – вернуть павильону, да и все станции, былую красоту. Декоративные элементы за эти годы потеряли свой первозданный вид. Вазоны, украшающие перила, тоже реставрируют. Новые элементы будут сделаны из армированного цемента. Внутри павильона особых преобразований не планируют. Поскольку в Абхазии нет плана этого объекта, сказать точно, как было организовано пространство внутри, сложно. Потому к работе привлечены архитекторы и дизайнеры. В ближайшее время они представят проект. Вот эти элементы мы это просто отгрунтовали, а так оставили. Пока реставрационные вопросы мы не решим, пока они все это не сделают, это все будет так. А потом уже, когда все мы закончим, все сделаем, то уже будем красить вот эти элементы в черный цвет. Ну, как было. А вот это цвет графит. Вот потолок в таком стиле, наверное, мы так и пока и оставим. Покрасить всегда можно будет, а вот вернуть в такое уже потом трудно будет. Пока мы посмотрим, вот так оставим. Вообще местное население хотим, чтобы сами создавали, берегли. Создать прецедент, пожалуй, одна из главных задач молодых людей. В своей идее они не одиноки. Им помогают родственники и друзья. Важно дать понять обществу, что нужно самим заботиться об объектах историко-культурного наследия. А к работе активно подключаются местные специалисты. А на днях они ожидают приезда специалистов из Санкт-Петербургской школы реставрации. Если хотя бы малейший ремонт, это памятник теряет свою значимость как объект культурного наследия. То есть даже вот эти костюмчики, которые вот здесь вот есть, вы видите, мы их сняли, мы их обратно возвращаем. Потому что тут, если мы его не вернем, это будет новодел. Мы восстановили крышу
Мы не сделали ремонт, там нету новодела. Перрон, перила, колонны и стены очистили пескоструем. Элементы фасада, выполненные из чугуна, также очистили от многолетней пыли и покрыли грунтовкой. Привели в порядок и территорию нижней зоны, очистили от зарослей и снесли незаконную пристройку, относясь к каждой детали бережно и кропотливо восстанавливая то, что было создано 79 лет назад. Непременно люди, инициировавшие подобное, оставляют свой след в истории. А увидеть, что получится из инициативы Иланы Джопо и Лаши Ларткомия, по предварительным расчетам, мы сможем уже в конце этого года. Асида Малия, Заур Кварчия, Абхазское телевидение.